Скорую, да вызвали хоть нет? С той стороны лей! Блядь, ни одного ключика нет. Что там не блядь, а? А мне тоже лей, с той стороны! О, давай ближе! Скорую, да хоть вызвали нет? Да там живой еще! Нет! Что-то буксировать и выдергивать! А ну, подъедь, не плохо! Плохо, плохо! Блять, ни один глушитель не работает, блядь, ебаный в рот, блядь. Вот я говорю! Кусейку, да, кусейку! Блядь, мы его не ставим все равно, блядь. Че? Открывай, с той стороны лей! С той стороны! Просто дерни! Давай. Давай быстрее возьмем, давай, просто есть. Давай сюда, машину! Машину подгоняй, давай, друг! Лево. Блять, кабина загорелась, все, блядь. А ни один напуститель не работает, сколько дергали, блядь. Секунду выдерни. Все. Стой, вызвуха нет. Блядь, здесь же пожарки в колхозе есть, блядь, ебаный в рот, блядь. Пиздец, блядь.